Добрый день, друзья, автоевросиловцы и наши, наши соратники, и все, кто нас смотрит. Я руководитель черневского советка автоевросилы Дмитрий Юмаев. Мы к вам с такими новостями. Все, кто отслеживает наши события, нашу деятельность, знают прекрасно о акции, недавно нами проведенной во Львове. Она была приостановлена в связи с тем, что была просьба со стороны руководства ДФС, таможни ДФС, которая проводила конференцию международную во Львове и, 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 и как бы очень не хотела бы, чтобы резонанс, который мы могли создать, чтобы он распространился на, так сказать, международные отношения нашей и державы и службы. Поэтому мы пошли на встречу э, ДФС и получив э, заверение в проведении сегодня круглого стола совместного, на котором мы бы, мы должны получить ответы на все вопросы, которые накопились за последние два месяца. Но опять-таки, кто следит за нашей деятельностью, понимает, о чем речь. В результате, в результате никакого круглого стола не состоялось, нас игнорировали, телефонные трубки не берут. И более того, у нас есть инсайт, о котором расскажет Андрей Щербина. Добрый день, друзья. Для тех, кто не в курсе, я напомню, что около полтора месяца, почти два, наверное, месяца на границе Находятся 12 автомобилей, которые мы э, пытались завести в режиме коммерческого ввоза с товаром. На данный момент некоторые автомобили уже имеют по несколько карточек отказа, причем отказы э, совершенно не соответствуют действующему законодательству. Каждый отказ при одинаковом э, способе ввоза э, на, на одной и той же машине с одним и тем же товаром каждый раз э, карточка отказа по разным причинам. На данный момент эти автомобили, в том числе и мой автомобиль, находятся уже с несколькими позициями товара, которые не пускают на территорию Украины. Значит, по нашей э, инсайдерской информации, которая нам поступила, э, все гораздо глубже. И э, указание не пускать именно авто Евросилу исходит не только от Кривицкого, а от самого, скажем так, верха. Это э, от нашего премьер-министра. Гройсмана, который напрямую курирует э, таможенную контрабандную тему, с которой он получает свои доходы. Значит, Гройсман дал указание Кривицкому, а Кривицкий уже опустил, как бы сказать, на э, начальникам таможни не пускать ни в коем случае в нарушение законодательства, э, писать какие-либо причины, там, придумывать с воздуха, но ни в коем случае эти автомобили не, не пропустить. Значит. Э, к чему мы пришли по ходу? Мы не прекращаем бороться. Дело в том, что сейчас вот где-то буквально Олег в дороге, сейчас он привезет нам ответы, которые мы получили на наши информационные запросы депутатские. Далее, мы понимаем, что у нас не так уж и много времени, но у нас другого выхода нету. Мы поверили людям скажем даже не людям, таможенникам мы э, старались вести себя цивилизованно по-людски, но определенный момент нас опять же опрокинули, потому что э, когда ведешь с ними по-людски они принимают это за слабость вот последнее то, что э, мы приостановили акцию во Львове что получилось? нас э, попросили, что ребята не стоит там нашу скажем так, э, дискредитировать нашу страну в глазах иностранной общественности, иностранных чиновников. Типа, мы понимаем, что есть там проблема, мы постараемся ее решить. У нас будет круглый стол, и там давайте 3 числа обязательно встретимся и так далее. Сегодня 3 число, мы буквально целый день ожидали, уже слава богу, 18.00 уже позади. Мы ожидали, что все-таки этот круглый стол состоится, но, как мы видим, до сих пор Кривицкий не вышел на связь, на телефонные звонки он не отвечает, на смс в мессенджеры, которые посылал Ярошевич, тоже ответа нету. То есть мы понимаем, что нас в очередной раз опрокинули, когда мы во Львове начали эту акцию на второй день, я не знаю даже, зря мы ее остановили или не зря, это уже, ну, это уже было, назад не вернешь. Но тем не менее, мы продолжаем бороться. Я думаю, что мы будем разрабатывать другие методы воздействия на, на, данных чиновников. Теперь уже под, наш, скажем так, под наше внимание попадает не только Кривицкий, а его напрямую его босс, это Гройсман. Я уверен, что ему еще недолго осталось, точно так же, как и Кривицкому. Они уже там, я не знаю, пытаются сорвать последние вершки, вот при этом правлении, на котором они сидят. И поэтому, скорее всего, они пошли в банк То есть им уже нечего терять, и они вот ни в коем случае, они уже ничего не боятся, потому что они понимают, что им осталось недолго уже сидеть в этих креслах. Поэтому, друзья, что я могу сказать? Мы не боги. Вот. Все, что от нас зависит, мы делаем. Мы призываем тех людей, которые имеют какую-то возможность там, или желание бороться с вот этой вот преступной, я считаю, это преступная власть, которая нарушает законы не только Украины, но и международные законы. Присоединяйтесь, пожалуйста, к нам, будем бороться с этой гидрой, потому что чем больше нас, тем больше шансов на успех. Есть еще небольшая новость для тех, которые имеют грузовые автомобили. Те автомобили, которые не могут по действующему законодательству, которое вступило в силу, совсем недавно растаможить свои грузовые автомобили. Наши, скажем так, все потуги пробить границу за это все время все равно увенчались каким-то успехом. Все равно они принесли свои плоды. Я хочу вам презентовать, что грузовой автомобиль все-таки заехал. Это Volkswagen LT35 нам удалось его провести в режиме коммерческий ВОЗ. То есть, это что означает? Это означает, что эти автомобили можно завозить на территорию Украины в режиме коммерческий ВОЗ. И мы знаем, как это делать. Более подробно об этом расскажет нас наш адвокат и юрист Станислав Шевченко. Пожалуйста. Добрый день, друзья. Хочу подтвердить то, что сказал Андрей Станислав Шевченко, адвокат, поддерживал Автоевросилу. Действительно, нам удалось пробить коридор. Мы ввезли сюда автомобиль Volkswagen LT35 в коммерческом возе. По нюансам, связанным с возом автомобиля, это, я думаю, отдельная тема по лекции. Скажу лишь о том, что мы продолжаем борьбу. Мы направили запросы, в том числе в институции Европейского Союза. ждем ответ, чтобы это был неупрежденный ответ от независимых органов власти, иностранной власти в том числе. Поэтому продолжаем борьбу, следите за обновлением, мы не сдаемся. я попрошу Алексея рассказать о том грузе, который он вез, и дальнейших судебных трениях, которые, которые иски с помощью нашего адвоката сейчас готовятся, и что будет предприниматься. Расскажи, есть, пожалуйста. Головня Алексей, керевник консорядку Сквирского. Может, украинский. <клышко> так. Значит, мы пробовали разные вантажи вести. Як від рекламної продукції, так і від друкованої продукції. І цього разу ми повезли реальний груз. Він завжди реальний від реальної да, габаритний. Габаритний, фірми, реальні гроші стоять. І знову ж таки нам дали карточку відмови. Карту дали відмови ну, примінили статтю, яка до нас взагалі не відноситься. 380, да, по-моєму, yeah, 380. По цьому, з цього приводу ми подали судовий позов, ждемо засідання, ждемо розгляду цього, цієї справи. Все ми будемо фільмувати і доносити до мас Як це проходить і по результатам суду ми вам всім розкажемо, покажемо. <кій> Дякую, Олексію. Друзі, я ще раз хочу звертатись до вас. Боротьба продовжується, не стоїть там упускати руки чи розочаровуватись, чи ще щось. Все, що потрібно, ми робимо і продовжимо робити. Я думаю, найближчим часом у нас будуть напрацьовані інші методи боротьби протидії цим злочинним вказівкам, які поступають з самого верху. І я думаю, що ми вас будемо в дальнішому також інформувати. Спочатку в закритих чатах будемо організовувати якісь акції. Я думаю, що найближча акція буде відбуватися вже не тільки під будинком Кривійського, а я думаю, що ми з'їздимо в гості до нашого прем'єр-міністра, якому ще залишилося там зовсім чуть-чуть сидіти в тому кріслі. Напослідок зробимо йому піар-кампанію, щоб він ніколи більше в житті ну, щоб на цьому кар'єра в нього. Поставила хрест, щоб його не було ніколи в політиці і ні, ні, жодну посаду він не займав при цій власть, владячи при наступній, неважливо. Ми зробимо йому напослідок дуже хорошу піар-кампанію. Наразі, да, наразі у нас все для тих, хто має грузові і не може розмитнити і хоче їх перезагнати в комерційне ввезення. Звертайтеся до керівників усередку в себе по місцю, або звертайтеся за номером телефону, який вказано буде під цим відео. Хочу додати вантажні автомобілі не тільки класа ЛТ, спринтер, а й Пікап. Тобто сюди входять Volkswagen, е... Канго, Ринова, Добло, раді, Транзіти, всі тобто два, які є відмітка так. вантажні. Відмітка Мають, вантажні, два-три сидіння спереді, багажна Буда, да, багажна. І оці автомобілі можуть перезаїжджати комерційне везення. Цього ми домоглися за півтора місяці у цій нашій боротьбі на кордоні. Тому разум сила. Всем до побачення. Удачи.